3 мая 2018 года, 11 часов 25 минут. Вот с таким музыкальным сопровождением. Все ветви власти Тульской области, делаю акцент, все ветви власти Тульской области дают возможность гражданам находиться на своих дачных участках, прикрепляя к этому бесплатное приложение, музыкальное сопровождение, и так называемые бизнес-площадки, которые дают это музыкальное сопровождение и, скорее всего, вероятнее всего, содержат эти все ветви власти не за счет налогов, которые они не платят, а за счет других форм отношений, бонусов, призов и так дальше. На протяжении 4 лет это по коду внешнеэкономической деятельности промышленные предприятия находятся в 5 метрах от жилых построек, от дач, в основном москвичи. Кто дает эту возможность этому предприятию существовать? Кто его крышует? Кто получает от этого бонусы на протяжении 4 лет? Этот вопрос остается открытым. И никто, ни местная, поселковая, ни городская, ни областная власть во всех ее ликах, судебная, исполнительная, законодательная, в том числе надзорные органы, элементы исполнительной власти, не могут и не хотят ничего делать для того, чтобы граждане Российской Федерации, находясь на отдыхе, на заслуженном отдыхе, могли реализовывать свои конституционные права. Достойно жить. Можно ли жить достойно и отдыхать, никого не трогая, по соседству рядом с таким предприятием, работающим фактически круглосуточно? Летящие опилки, пожароопасная ситуация, звуковой фон низкочастотный, все это дается в комплекте к тем гражданам, которые хотят отдыхать, хотят быть людьми. Я не очень понимаю, почему в Москве за такие вольности штрафуют, наказывают, закрывают предприятия, а на территории Тульской области, Веневского района, село Студенец, за адресом улица Соловьиной, дом 30, на протяжении 4 лет, точнее с 17 февраля 2014 года, когда сюда поселилось это предприятие, это происходит так. К кому этот вопрос? К местной власти? Нет, она уже расписалась в своей беспомощности, точнее заинтересованности. К городской власти города Венева? Нет, она уже в полном объеме. Все ветви власти подписались в своей беспомощности и заинтересованности, скорее всего. К областной власти, Тульской, нет. Эта власть также во всех своих, со всеми своими инструментами не могла сделать ничего для того, чтобы привести законодательную базу
существующую на территории Российской Федерации, федеральную, местную, муниципальную, вот сюда, на эту площадку, и сбалансировать ее с требованиями действующего законодательства Российской Федерации. Почему это не происходит?